Йоу, Знаете, э, места, мы растем, мы вырастаем, с нами идут люди по жизни, мы зовем их друзья. Но вырастаем и забываем, что, какую роль они для нас играли, и об этом моя композиция. Еще с детского сада, когда впервые в жизни поделились шоколадом. Росли в вот одном дворе, резво бегая в кричал он меня покруче. Будет пушка Десять лет вместе провели за одной партой Пока им жизнь не выкинула новую карту Время шло, они вставали старше Его вот однажды Вова женился на Амаше Миша на Лиде, если быть сразу откровенным То в этом треке их дружба должна быть вечной А дело в том, что жизнь их разделила На два континента их поделила Они борется за судьбу в второй строит идеи В своем бизнес-плане вечерами вспоминали Времена были, как ты снились в общании Три на четыре И вот Вова видит какой-то страшный сон В котором понимает, в какую грязь связан Миша не смог уснуть спокойно в ночь Сердце билось часто Выбивая дров к следующим утром пришло нежданное письмо, В котором ясно написано, прости меня, бро. Наша дружба для меня превыше цели, я теперь все был уверен, но вот однажды судьба загнала в ад, этом со мною приземляется снаряд. Я теряю руку, я рыдаю, что творится со мной, не понимая, и вот очнувшись в машине скорой помощи, вдруг понимаю, что стал каким-то я беспомощным, и тогда, закрыв последний раз глаза, сцепив зубы, сказал врачам сквозь страх, напишите моему другу, а тот был Миша, пусть что я его люблю всего превыше. Пусть Господь хранит его детей побольше бы людям. Вот таких друзей. И что хотел сказать я вам в этом тексте. Бывайте всегда перед своими друзьями честными. Ведь когда по жизни станет горячо они поставят свое могущее плечо. И никогда не забывайте о родных и близких, ведь для них каждый ваш день кажется риском. И когда бывает очень сложно, бывайте с ними дружно и вот уходит, пожалуй, ему час. С вами был Джувал, АКМ Серый Всем спасибо, всем до свидания. Сбывание мечты и всех желаний. Матёвский, Кузьман Пейгар, бывший рэпер, который читает рэп стойку. А то ж, Анечка, у тебя было запитание до Игоря, будь Не, ну я хотела такой дурацкий, песня такая трогательная. Ну, не сорок. Ну, в общем, ладно. Ну, Аня передумала. Ну, ну королева кабині і так можна. Тому Ігор, давай я у тебе щось запитаю. Я думаю, що вона у тебе щось запитає. От ти, як студентки учиться на факультеті соціології і права. Якщо ти виконуєш, ти не пишеш, якщо ти будеш виконувати чиюсь композицію, то на тебе можуть подати за завдержки права. Я хочу сказати одне. Ніколи, це репер, який себе поважає, ніколи не буде читати чуже. Я не із таких. Ага, ну окей, тоді давайте пополодуємо кожумат, і репер, який себе поважає, існує, читає авторські пісні, читати, читає авторський реп, так?